салам тлолибуго хунзак телевидение. Вайбихулибуго Нижер Иргадула передача. Хурмат ял районцо. Жакан ужеда бихизавизе вабитинибуго районалу централия больницалу соцо отделениялу медсестрами кин халт улел кин хезу халт уни вахабизибуго хезу гунгараджвали. Передача бақиялу маъна гибуго тӀулабгу улкал анцӀилик эбли майлда медсестрабаца қабул-ҳабула баркиял жидергу профессионалия байрамалда хурхун. Хеб байрам тӀутсибе байбихана кӀудуҳабизи Россиялда азаралда ичӀнусалда унқъалда анцӀила лъабавилеб сонал. Хеб медсестрабазу пишаялли тлучӀлуравлун кола Петр I. Ама хадуб императрица Екатерина II хеб указ хуезабула. Азаралда микънусал хапъуаблеб сонал Михаил Пальцевас хеб колан врач ҳарана медсестрабазу штаб раҳен хирургазе кумекалли. Хеб раҳула ва ҳелда синаққи живжи поликлиникалдаги больницабаздаги ҳалт изебайбихула медсестрабаз. Цебери хсара баъдин Нижер съёмочная группа ана районалу больницаялу бедъери медсестраялуқи хималазу отделениялде ва хирургическияб отделениялдаги. Рач ахаб Аллаҳизе ва айнекизе бедъери медсестра Сахаева Жапаратилги дирги букъараб гараҷвариялуқ. Больница отдыхал Ильдир Цыбал Исан Кулушигусон, общий стаж работы. Главной сестрой Халт Исан Антрельсомугу, Ильдасце и хирургия операционная сестра, Ильдасце и дежурная медсестра хирургия. В саатке операционной сестры Цадак Пачун Хокасиях декретал да и медсестра Якхенхан Шайгун Букарекун Олдах Исизи в саат сертификат Бук медсестра Хичукун. Халт дит асибишан жигит ингуигях множество диргебет халт илик ан больницалда худа хатудун хэмер хватулан больницалды ой халт акубетсини хулик уматил хахахават ки халт уқайги и хитин қоснақи анишламук анха медсестрахни ақини врачи унгеракат куларм битперецани но медсестра киттек бутлилику ванхокара. Тут аташи бухат амукуни кина отделение рукуни ши тут сахабзуколе жаваби сундулгим. Жаваб дис тлухан бар больницалу средний медперсонал луге, младший медперсонал луге и отвечаю за организацию работы, за санитарное состояние и за кадровый вопрос среднего и младшего медперсонала и средний медперсонал общее количество до 288 человек подчинения, до цварков участковый, фельдшерский пункт и зожевский хабукаги онха, и контроль работы среднего и младшего персонала в основном иркикунха. Харсат адевос қора сестрек аналогии санитарка аналогии рубиш қора. Харсат Нижер 100% укомплектование буку сестра слуги санитарка слуги. Адерус руконару на руконаха, которые желают работать. Заявление на Гузулхан, и они все в очереди. До кого очередь доходит, если вдруг будет вакантная должность, снижается ахилухабул, Нижер Аранукин хадин хатукханиба, но сертификат хечкун хатути медсестра и сулар. Нужно усилить церехал абуливиш испытательный срок он хакумот. Россия детей стажировку должны проходить не менее 3 месяца, и после этого аттестации, сдали аттестацию, человек годен и годен рукунаха, хотя ахилизанна лиц эдару цартикун хадура сестра раджвинугин медучилище. Сюда поверхностно относиться медсестры, которые сейчас идут с медучилища, практика других грех будет, потому что требования лупон дербуздеги, шайбон цаун акарах геолнижек, они хал израджвин киник нару. На практике узулэч желание бихарахала, но какие из них тоже работники или вопрос герджун хадугуцу. Хельсинки обсад или положение другу, нижний 100% укомплектованность буквсад.
Heb limausul, hanci țalura ceara limausul, asasol, heb tasem se gua bebala xa halto de xoșiu gilan toliuț rozo țali hica veci ilan ștoli rozo arat toliu conșiu cani țalul de sunt helu raqasan shine Dit коло година на сагат țalura анску практиканту человек, практикант, который заинтересован в этой должности. 9 из них то ли эвелиот, то ли институт, то ли некуда было пойти. Ну, училище есть, училище, институт тоже не хотели, но заинтересованность девочка вообще профессия. Когда на обходе до отделения иммерсии, практиканты телефон на держание руку, то там сидят, то здесь сидят. Ну, как-то от работы увиливают эти практиканты, поэтому у меня замечаний тоже много бывает. Вот поэтому я хотела интерес вот этой профессии в социальной студентов. Ну, очень мало. Очень мало. Heb практика язык учёбу, но один арал сакуну конечно, он интересует чёгу. Она чангирук, она горд рисовала практика сдавать искочун, а я чангирук, она. Я поставила известность их руководство тоже, медучилище их заранее предупредила. Вот рачун нару, живший коль возбих изор самому куна, салтышезн рачин кун, рачун нару, узор руководитель за рачуна проверяет на местах, руки что практиканты лечишали. Узнать их канаховол, какие-то рачуноги, и как они посещают практику, хотя мы тоже контролируем их, но при этом они умудряются рачинчугу через фирку ини. Вот такое отношение в Буйнакском медучилище дирекции присутствует на госэкзаменах выпускников этого года. Но я постараюсь свои ини и смотреть, как отвечают с нашего района студенты, вот как сдают госэкзамены. Наша практика, в какую сторону им пошла, положительно или отрицательно. Они зашара практика, воскина в Фейсбуке. Ханже бицинин кин цунизе колелали наркотические алдараби. Хедина тайпа дараба зуцунизе больница алдабуки Никола Сейф. Вахив Сейф атлук улау цунруки Никола дежурия врачасу. Даруги хабула врачасу қаққай алдари қон вахив цеве вукагу. Heb guregi hel daraba zulgi harulil halt abazulgi bitsana diye japaratitsa. Japaratutna amitsani daraba zulha qaflif nujurani ural darabi rugilish. Bishun gotachi havun tsunize kolelon rikun gaditsa ham narkotika dekhon tsayugel helde khokhara darabi khahezu shivura taktiv nujurukuni shivun tsogol tsunule sistrava zuke kintkole nujur документация kini qezeuli nurtselishlutan. Наркотические препараты, они подлежат хранению в особых условиях. По приказу у нас должны быть решетки, двери, киннахли, губок, бихизора размер. Там устанавливается сигнализация, еще сигнализация с отводом на ЧОП. У нас договор с Буйнакским ЧОПом, и сигнал идет туда. Наркотики, как хранить, они выдают по требованию старшей сестры отделения. Эти требования идут через бухгалтерию, за подписью главного врача, старшей медсестры и заведующей аптеки. После этого наркотики идут отделения. Нижец больница Архив, вторая категория для хранения наркотиков. Это предусмотрено для горных районов с труднодоступным. Ну, в связи с тем, что в горные районы в любое время, может быть, дорог не будет, какие-то чрезвычайные ситуации будут. Из-за этого трехмесячный запас покунхал лежит в самой больнице второй категории для хранения наркотиков. Мы можем у себя иметь трехмесячный запас наркотиков, но отделение добукнеуларха трехмесячный запас соцвеком. Поэтому нижайшее отделение наркотиков кунару. Но есть отделение, конечно, здесь их нельзя озвучивать, которые подлежат хранению наркотиков, где употребляют их. И употребительном ходу врач назначает, сестра списывает, как положено после этого, и ампулы они сдают по акту на утро. У нас насчет этого уже несколько проверок было, очень довольны ушли тоже. Вот даже когда министр здравоохранения приезжал, он проверял
наш склад хранения наркотиков, и очень доволен остался по всем стандартам оснащенный, говорит, склад. Дарабыз урак халпицани дарабыз олги абилам вот уже что элемент клюлюгн хайбайбихун жигики цоники аукцион дарази хайч. Не идут аукцион, мы выставили уже медикаменты инжек аряшин, заявку мы давно дали. Сони же куроники Дагестан'da эпора больницы пока хайч. Нижется дарья Русикола по договору, по разовому договору. Разовый договор, он бихки тоже 100 тысяч рублей. 100 тысяч рублей, это считаю, что я сам цоники, где больница, первый необходимый же заказ, он говорит, ниже ушла. Договор, ниже цезиловать, за каждый договор ниже штрафки. У нас и выхода больше нету, пока аукцион не состоится, нам надо вот понемножку по договору получать эти медикаменты. Аукцион, суда бахалкуни. Гоб ниже башукунар. Ниже цифру гоб он аукцион из министерства. Гобарок он гоб аукцион от аптеки подключиться хелс. Пока аптека вы подключится, аукцион гуардуха. Например, с какой аптекой у нас будет договор на поставку медикаментов. Но это только не наша проблема, это проблема всех больниц на данный момент, потому что больница Перегородская больница аукцион, ну только в больнице я не знаю пока, у кого был аукцион. Это захмат боку. Ханчи ситуация ласан шим ханчунуца нухвалаволе унтарази дараига қаралук уни тарзи дараига боку нух стандарт живж унтарзи живж диагноз он бихтизор стандарт он министерство а стандарт с выходит тазилар гол стандарт он хэс дараин жец чезл именно вот по этому стандарту голых инжеса договор включить первое необходимое. Для экстренных ситуаций цинги антибиотиков обязательно руки на колба, шайгуром пневмония, обещанная жалку на сад, хасилба викралс и хачанхаки, антибиотиком жирку на рассору, жирку на нукур, дару жирку на нижерку на даре по желанию больного. Если он захотел вот это лекарство, что не он таких медикаментов у нас не бывает. Нижерки кизу стандарту, а стандарт под реконгуру нижец обеспечит эскулар. Анчалот себе хсолиук анин наркотические ножор лекарства хагам ножор цоники агам ампула гой сестрал списата зукула цони ну хат доби ан يكون цони ну хаткун ашур хат ули занажа تنحط القش وصنع جان صنع يمكن شهدين سوتشة دونها بحطوا يجلسوا بقين شو الشاكور إن أنا استثناء это уголовно наказуемое. Кино Уракаром совершенно конвенцию, как работать с наркотиками, как их хранить, как списывать. Вот кино губичему много знаю. Даже если одна ампула пропадет, это уже уголовное дело идет на этого медработника, поэтому с наркотиками надо очень осторожно работать. И доступ к наркотикам доступ хечи наркотик назначает тазик из букунар. Доступ хечи медсестра тазик из букунар. Хоть где бы это ни было, это тоже уголовно наказуемое. Шайбун их снижается доступ голых, почти можно сказать, что определенное количество ход из доступ делаем. Я собираю документы, наркоконтроль алтышизул, и через месяц доступ они проверяют на базе МВД все данные. И только после этого они нам дают заключение. Они проверяют именно вот этого человека. Он был ранее судим, не был судим, привлекался ли к уголовной ответственности за что-то. Или вот такие данные они проверяют. Она только свою информацию дает, свои паспортные данные дает. Вот они вот так проверяют. И почему холост. Ну, живет соники отказываем бачара. Ачеветлан же вартицана не прививка зухимала давали. Хагашимно что хранить давали. Анчи отказ хавуле хрезанел цикун ругилен итолается шивела да ну бичи давали что хавизе колер букинато Жир прививка, он не прививки хранит толос с соблюдением холодовой цепи руконового. Махачкалс получат легкий ол термоконтейнер с сохранением температуры, они берут на холодильник по соблюдению этого температурного режима.
Ще отказывали, или тоже, не знаю, постоянно на работу наших медработников и врачей, инстаграма, которые они проводят в населенных пунктах, в школах, кисаки, вот по вакцинам профилактике. Но больше в интернете сейчас читают родители, и вот эта информация они, видимо, больше доверяют. Например, дети Сони Климату отказывают по прививкам, у меня дети получили все прививки. И я очень довольна. И мы получали до них, и все до нас тоже получали. Но почему-то вот сейчас такое негативное отношение к этим прививкам. Ну, я не скажу, чтобы они отказывались от прививок. Я наоборот призываю, чтобы прививали детей. Шайгуна вот сейчас корь очень распространена. Даже чем у нас она в городе. Целыми садиками, школами закрывали одно время там. Даже больницы приходится закрывать из-за одного случая кори. Всю больницу надо закрывать. Потому что они могут заразить уже всех контактных. Например, инфекционные болезни, ну, медики работают как могут, ну, как воспринимают родители, ну, вот это проблема. Неслида киназ да гулхази кола, адама сопишайл дехун, ва адама стехун бертсина, сабура бербалахи букини колебли. Ама хаб ахираб заманайл, ямерлун угу адамал хех кут симба кунил. Вакебзик алалилди адричизи хадурал. Аликлиникал да зиара qatavkani xa untarazurkani gitsuni ars sestrals санитарка зул хезде хумука хебачаниsh луцашивне решатабле вопрос. Сони отделение саги, я поликлиника саги за столько время работы. Арс бачан лиц эларцу случай бук она. Это просто я случайно вышла, там недопонимания были у медсестры, у посетителя. Она вот как объясняла, он не понимал. Ну, потом они пришли к одному решению, пришлось с ним мешаться туда. Ну, как-то разобрались. Посетитель тоже сказал, я не прав был, извинился и ушел. Но санитарки тоже у нас очень аккуратные, очень исполнительные. 100 минут отводит санитарка Сузаман Кунар, потому что они постоянно убирают за посетителями. Просто посетители у нас чуть-чуть, можно сказать, ну, не уважают, да, и не уважают труд тоже наших работников. Ну, имеется понятие, что мы им обязаны. Вот вы обязаны это делать. Нужно отжогить он, правильно, от Богу. Но как-то уважать друг друга тоже надо. Видит человек, что этот человек убирает, нет, все равно с этой грязью он поднимается. Обидно, конечно. Иногда, вот я хотела рано, что не осал. Вот только, говорит, мы убрали, говорит, вот так, как нам сказали. Наш посетитель оскорбляет, наших, также санитарка оскорбляет, медсестер оскорбляет. Узарит он, алтуин белуларха. Этика, деонтология очень глубоко для медработников. Поэтому я тоже призываю их так гельбодиться. Можно все сказать, но потом и жалеть можно, хоть оружу. Поэтому не скажу, что очень грамотный, очень такой организованный персонал, и средний, и младший. Каждый знает свою должностную инструкцию, работает по этой инструкции. Ну, так мелочи, это рабочие моменты, они всюду бывают, но это не надо выносить отсюда туда на улице, это можно все здесь решить. Бывают рабочие моменты, не скажу, что все идеально тоже бывает, но стараемся как-то выходить из ситуации. Жаврат хала, уже больница, да, хат и цазавы, жавчит и цикара хат выки. Значит, Сони нохот ракады, конечно, да шиндия, укара, цари, аванги, хаты, аванги, не кара, огайсанги. Бит рецанин Сони култраку хариши, они ракбу хичбан. Шипа бойл, диц олх, дидагу олх. Алхамдулилlah, диц хаб, хабит асабишанин. Сухит иножо санги унтарчеси кумек шолики. Су Аллах суракатламаги. Кириук инаришин адан суракат баркалши чуники. Шагр хаб эпшоль батилар на этой работе. Но операционно я 100% уверена, адан си кумек хайкиолечи, что только жует чуники сорто, они же конар любое время дня и ночи мы выходим, работаем, спасаем.
Алас котлури чичиси собаконаруха, котлуар чистая спожуги кунару, не знаю, дирак бухич уцоник был. Я очень довольна своей работой, я люблю эту работу. Котлури кинчань, он бажание решили, я писала. Ахирал таки авизиотлина при оценке результатов среднего медперсонала, работа наших медработников среднего медперсонала, организация работы на республиканском уровне была признана одной из лучших и одной из самых организованных и самых соблюдающих стандарты, которые работают по стандартам больницы и работа среднего медперсонала в основном. Там, когда собираются главных медсестер, там обсуждают работу каждой больницы. И на этом работа нашей больницы была, среднего медперсонала была признана одной из лучших. Чему я очень рада и благодарна всем своим девочкам, которые стараются, несмотря ни на что. Чтобы они поменьше попадали к нам в больницу, поменьше, чтобы они болели, и чтобы поменьше негатива было в адрес медработников. Чтобы они оставались вот такими же целеустремленными, жизнерадостными, вот такими общительными, отзывчивыми, готовыми прийти на помощь в любое время. Хадуси Биркалда Нижер съемочная группа Шуана Лималазу отделениялды. Абизи кола Хани Лималази бугу кинавниги қвари арабшина бчезарун. Бугу кинавниги шарт алчезарун Лималази. Хеб отделениялда халты кин хабули буги вали Нижер бицана отделения лукудия медсестра Қайбедова Мадинаца. Дирхаб отделениялда халты уже полощу сумму исана. Они ячана сразу после училища. Дежурный медсестра Ланхалт или Антон они укусон. Хед схадо худ аршин укусон дирани старший медсестра Ланхалт улику. 94 год оснах колю худун Ланхалт. Ант Нижераб отделение рассчитано много ант эльшугу унтерсе ант эльшугу унтер Нижераб полчан абалчан сату куха. Нижер бати унт лукун хлинял. Бишунтик каракина бишунтик антлер цок качар мохвилватил качангел нетлерани бишунтик он рукун хурутлонсон эдик почке унтун. Чи качалсам унтер рукун ани эмерси. Этим ко бати цуки сустав унтер аними лечитез бидах лечитез этина раджуни бати чанк бати унтер лечито нежератили. Снакхе рукун нежеранили атми сумазан лечито нежеранили. Кимаца они буги межут ахлю чук охезавун анчедин рухуракум анши. Хетин жау камилиш рукун вау зобичизи хазикуваргун исиби qinjal ხაზი ვორკი ყაჭაზი ჟავ გრადით ზად ონ ღოს ყაჭა ნიშეც გუ ოფშიმ სილო ყაჭა ჯოხტო არ ხარ კუნდეთ ჟავ კინარიშ Клималаджи около облямаш жодуда хопацудер облямаш одун чоларел кинешха мерси кунятили нефим ол климада хонотс шивум бербала я боло патхот шим батуло климат шедешин бехаза хия воту хин qол хия около медсестра ихани геол клималзи эмерслио одинанцо рукун хахин хата цоки ожамби хозда бата гол хата рукин бихки зохне жец ну шу хата ги холин шимги кунан утуларин анчи цет ик окол халнит ик рукен кенеч ил нижец один мақсад кун дару хач кун бажар нишхо хокол хач кун тулар хоши бицунги эзон бицун хахин бози хабар анчи рукенеч ил оржол имерси рос рукенеч ил охнижец медсестра зул хақлти азиот мукужа медсестра зул ко нижер баркун нишки кодовун рач нечишхун шуше куди баркал хилшукки медсестра зул халт захмат халт коли медсестра wortlitluhin чугун шалар хил захмашли ки бичуа кино чистки ших медсестра и лой рачс оржоги хол голтлу ана отол медсестра халт
Потім куна медсестра врачес орхалт іхазі іхазко медсестра їх інкол хірене віч буги рак рахар лік іадан ша гуру нитлер бати іадан куна цот вічу арбітун орміқ вічу هاد الخطاب جيفشي أمترسي دام كيزاز كلاش медсестра البارجو إميرو كوناني بيتشيني وتورطل بيتسون خبار لكن نجور كي медсестра دلاليو كون جان قادي واتشين تساق بيها لكون صدق حاطو الراجة السيجي دي المедсестра زتاق هالي زور قبو بيشون تكين نوكو медсестра زي ساقلي حاطو دقيمت هزو زحمات حاطو السابرو يلا هذا هو أنترزي هو الشين جو عادات خارج ماتوجي هذا بالله ربير الجراح رقال الجمادار كم راق رازيق وأنتر وأنحل كينو كميت سسترا كينو كهذه الدين روكيني هذه هارو خديتس أخيرا تاكي نيجر съемочная группа шуана хирургические отделения. Рач ахабала хези ва айнекизе хеб отделение лукудия медсестра Қайтмазова умукусумил кидирги букара гаречариллук. Хирургические отделения халт или цаунтлония чаротасна с 90-го года его халт. Это вот с 94-го халт реанимация таки. С 13-го года старший сестра Асигия халт. حلط أو دون حلط الشغل رداء يجبر باش تحلط راخ تصور شو تيسي هو أبخود خلول بيشتي كجوخو هل تسخطو بيتينت كجيب خنجر هل بوار راق أبسوجداتهم هل تسيان بايبي كوخو حلط أخو چند تروگه هستار قلجی هفسات نيجر يجبر ترويجو قلب خسانش دهلو بطلوا الوزيراتني أداك نجركي دوتهم كنا كونترسي. ميرسي سنتوي خاطرت سكوني سنتا خفرا أنتيو. يعني ميرسي أبياتي هو أبنتي تابو خاطر أورولوجيسكي ركون ميرسي أبياتي اللي دين حط يكون خد يجوها. وما قصوا كنا عملتنا كنا زغلو интересно кине коверданчи мага тусина то носол ранение вокахацу подозрительный жужуке единый случай канани жуца шивун одхон халта киналугун жужуца медицина апелляция шивун أحلى شغلها هسكون ديجورство другие дежурный врач с первую очередь хозяин медицинской обязательно один ждет пишущий хозяин медицинской а и так так интересно как иначе буквы в состоянии прикон هو إذا عندنا مستبيخي زعنا جانا بصير وقلت له أصلا كنا جوبا حطيها بس не тулар جت بك إن كل حرف جت بحالتي وقلنا سخن خلار وبوك يجيبون بوك على تجور خيروقس وشو أبساني طوخة راجع بيتها جاز ما كنا نجيب زمان حرفي ونجيب جاوبتي في تذكر حتى توني نفتح كيف كان شدا حتى بكينا على خيسي بس يعني شيء وكره دي حاطين كده شيء كيندو ده كله هذا سنة حاط أسباب الشيء هيب حاط إيه هذا كينا وكاتشتو كينا عملوا كين كوتشيس وده أبيزين بخير شيء خلاص بيشوفي человечность один страх горя один страх унти он тасура бишунце никлерку чихи гуру гунун рак таску никобажар مثلا هذا أبيرتين مرتها ولا بروق كينو جزء يعني يربون أسلش خاط عدل راجعين ولا بيربون أنت لهم ترى بيربون دكتور يكون ينشون بيدو بعخانش نتوه نجر كده قلت له ميرس بوازموس قلت له سنتك أبرتون بريغاد جاني он تروك جاني كلون أبيرات بايبي كار период نجر أبرتون مخرخا دوزي على عجبك ونقطواسا أبرتون سنتك كأخابو أنيخ نيخ نتسابيريجو أبيزي كولا هب أدلين يلدت أقبات سرقوغيلا وانترسي نقبلا هيج أبوكومي كابيزي كين نبقود أعلوش جيبوغيلا هلخا حرمتي الريون سوال جاقان وجد بيخنا كين بحال دبوغي نتلي ريون اللو سنتراليا بالليتزالي وكين حال بللوغي حال بقابيكيلي
Аричӏыгу гӏулару унтараси кумекабизи гьениб кинабгу кьваригӏунишнабугила. Эдлингу азбаргибугу гьез цӏакь берцинхӏябула кьвайдаса кьвайди. Нижра чӏарабкьвайльги ратана гьенир гъутӏуи чӏолил хӏялбухъаби. Хе больницала цогу цу жанисан гури кьватлисанги берцинхӏабизи колила ва кьвайда жаниб нуску гӏанасигицин гъвайд чӏвара къубукӏунила бицана nije ветӏерия медсестра жапаратица. Ахиралдаги бутлуму гурак-рак албаркизи медсёстравазда жидергу профессионалия байрам ва ҳаризи ҳези чорхояшулияб сахлеги халатаб умруги ҳеб саҳматаб хӏялбул сабруги ҳедингу хӏялбул чӏахӏи-чӏахӏел берхинлавиги. Нужай Нижер канал тасавичара луғбаркала сордоқу лик рихизи қомбатаги.